Ты не можешь контролировать или навязывать свое мнение другим. Все, что ты можешь, это жить своей лучшей жизнью. Быть честным и порядочным человеком. Только так ты сможешь спать спокойно, зная, что сделал все правильно. Это все, что тебе нужно. Невозможно угодить всем. Всегда найдутся те, кому не понравится твоя прическа, твое лицо, твой голос или то, что ты говоришь. И это нормально. Пусть думают, что хотят. Пытаться менять мнение других людей значит обречь себя на несчастливую жизнь.